Юля, расскажи нам утренние новости. Как всегда готово, умная кормушка выдает птицам еду в обмен на собранный мусор. Классно же? А почему для людей такие вещи не делают? У меня после выходных регулярно много мусора, и в холодильнике нет еды. Мне кажется, кто-то обязательно должен это придумать, но нужно чем-то вдохновиться. Давайте начинать утро с классных идей. А давай, и они все есть у нас в шоу «Разбудильник». С добрым утром! С добрым утром! Доброе утро! 15 февраля на календаре, наступил новый день, и пора строить новые планы. Повышать ваше настроение поручено нам, Юле Руш. И Гене Никулину. Несмотря на то, что праздник любви уже прошел, впереди нас ждет не менее интересные праздники. В конце февраля, начале марта настоящие подарки и настоящие эмоции. Поэтому важно держать свой организм в тонусе, чтобы быть готовым к этим замечательным дням. Давайте это утро, как и любое другое, начинать энергично, начинать с зарядки. Настроение отлично, привет, друзья! И сегодня я здесь с вами для того, чтобы ваши клетки пресса сгорели, как на сковородке. Погнали? Погнали! Ну а пресс сегодня будет необычный, он будет с гантелями. Первое упражнение. Ложимся на спину, сгибаем ноги в коленях, гантели держим перед собой, начинаем скручиваться и поднимать гантели по диагонали вверх. Второе упражнение чуточку сложнее и потребуется нам всего лишь одна гантеля. Кстати, это может быть не только гантеля, но и бутылка, книжка и все что угодно. Ставим гантелю перед собой. Садимся на ягодицы, руки отводим в стороны, спину напрягаем и выпрямляем. Выпрямляем ноги и начинаем поднимать и сводить их вверху. Кому сложно, можно класть ноги на пол. Кому очень легко, ноги на пол не кладем. Делаем небольшую паузу и поднимаем ноги вверх. Для третьего упражнения нам также точно нужна будет всего одна гантеля. Как это выглядит? Зажимаем гантелю ногами, руки мы также точно ставим назад. И начинаем выпрямлять ноги и подтягивать к себе. В этом упражнении выпрямленные ноги мы на пол не кладем. Поверьте мне, даже с 2 килограммами это упражнение гораздо сложнее, чем с ногами без веса. Четвертое упражнение, оно самое сложное. Это упражнение делают спортивные гимнасты. Как оно выглядит? Берем гантели в руки, ложимся на пол, прижимаем спину, гантели держим перед собой, начинаем поднимать ноги и выпрямлять руки с гантелями. Возвращаемся обратно. Тренировка пресса подошла к концу. Я очень сильно устал. Ребята, с вас хотя бы одно упражнение. Долго ждать праздников нам не приходится, ведь сегодня день завязывания узелков на счастье. Узелки можно завязывать на чем угодно. Шнурки на ботинках, ленточки, веревочки, в конце концов проводные наушники, которые даже завязывать не надо, потому что в кармане они делают это самостоятельно. Да, абсолютно верно. И, кстати, по правилам этого дня, чем больше узелков, тем больше счастья. Поэтому прямо сейчас уже можно что-то взять в руки и начать завязывать узелки, чтобы день точно сложился удачно. Также можно завязать узелки на память, но
точно не надо завязывать на память в ожидании вкусного завтрака, ведь бодрый завтрак – это 90% энергии всего дня. Доброе утро! С вами Сергей Баранцев, и сегодня мы приготовим с вами полезную кашу. Каша у нас сегодня будет необычная. Она будет из гречневых хлопьев, кокосового молока, воды и варенья, то, что я нашел у себя в холодильнике. И немножечко орехов. Нам понадобится сотейник. Выливаем туда молоко и воду 50 на 50. В кашу мы не будем добавлять ни соли, ни сахара, ничего, так как она у нас полезна. Ждем, когда нагреется. Молоко у нас кипело. Высыпаем крупу. Ставим на медленный огонь и помешиваем. Молоко мы взяли кокосовое, но можно использовать абсолютно любое, что коровье, что миндальное, абсолютно без разницы. Если возьмете кокос или миндаль, это будет вообще полезная каша. Мы не добавляем ни соли, ни сахара, и это будет вкусно. Каша у нас готова. Сейчас мы ее подадим, украсим. Выкладываем в тарелку. Добавляем варенье. Сегодня я добавлю варенье из томатов. Варенье из брусники. И варенье из апельсинов. И добавлю немножко орехов. Наша полезная каша готова. Приятного аппетита! Традиционно после сытного завтрака мы идем знакомиться с интересным человеком. И прямо сейчас у нас в студии находится прекрасная девушка, это Ольга Плюснина, фейс-фитнес-тренер. Доброе утро. Доброе утро. Начнем, наверное, сразу с того, что же такое фейс-фитнес, хотя это достаточно уже популярно, но, может быть, все-таки не все наши зрители в курсе. Да, фейс-фитнес, гимнастика для лица, фейс-билдинг, все это об одном и том же. Это комплекс специальных приемов и упражнений для мышц лица, шеи и осанки, которые помогают нам разгладить наши морщинки и подтянуть наш овал лица. Прекрасно. То есть не только для лица фейс-фитнес, но еще и для осанки. Это комплексно все, да. Откуда же появилось вот это все, откуда же пошло? Кто придумал фейс-фитнес, фейс-билдинг? Это по-разному, да, называется. Вы знаете, самое интересное, что первоооснователем был мужчина. Рейнхольд Бенц, немецкий пластический хирург, придумал фейсбилдинг для своей любимой балерины в 1930 году. Ей было на тот момент 42 года, и тело у нее было в прекрасном состоянии, но лицо, вы знаете, лицо у нее старело, и поэтому он не мог смириться с тем, что у него у любимой тело, так как она занимается постоянно, мышцы были в тонусе, да, а лицо старело. И поэтому он разработал специальные приемы и упражнения для нее. То есть и так появился первый комплекс. Удивительная Прекрасно, история. да. Сейчас на 14 февраля дарят конфеты, цветы, а тут человек подарил Курс. курс того, как можно быть моложе. Чтобы она была красивой и Да. радовала Ну, его. то есть он и себя решил порадовать, да, и пользу девушке принести. А с какого возраста лучше начинать заниматься фейс-фитнесом? То есть с молодого или все-таки вот 40 плюс? Ну, скажу честно, не 40 плюс, а 30 плюс. Мгм. С чего начиналось у меня? То есть в 30 с небольшим немножечко уже были первые признаки старения. У кого 35 плюс, но обычно это кому за 30. И я стала искать, так как я занималась фитнесом все время телом, то есть тело было в прекрасной и есть форме, то начала изучать эту тему. На лице у нас более 57 мышц. Да, то есть и с ними тоже можно работать. Конечно, это нужно делать в комплексе и питания, и массажи. И, конечно же, хорошо, если девушка занимается спортом. Но делать нужно это регулярно. Фейс-фитнес – это про
это не про ленивых. То есть это прям ежедневная практика упражнений? 2 раза в неделю Ага. по часу. Мгм. Либо, если вы слишком занятой человек, да, а у нас сейчас именно такой ритм жизни, то можно заниматься по 15 минут в день. Мгм. Это тоже можно. То есть как вот ежедневный такой ритуальчик. Мгм. Вот. Почему мы говорим только про девушек? Мужчинам нельзя заниматься фейс-фитнесом? Нет, можно. Можно. Нужно. Чаще с кем вы работаете? С женщинами 30+, 40+. Это мой контингент. Они сами сейчас уже меня находят, так как я уже занимаюсь более 4 лет этим. Просто, наверное, большинство мужчин чуть позже осознают вот эти признаки старения, да, чуть позже обращают на себя вот такое пристальное внимание. От Да. отрицания до принятия Да. проходит дольше времени. Поэтому у девушек это чуть-чуть быстрее происходит. Давайте, может быть, прямо сейчас покажем несколько упражнений, которые можно применять в утреннем именно ритуале, вот после сна. Есть что-то такое? Давайте про вас. Вот, да, вы Давайте. ведущая, вы много говорите. У Мгм. вас круговая мышца рта имеет свойство спазмироваться, так как у нас очень много, мы улыбаемся, да, много очень мимики. Мгм. Есть Первое, такое. что вы можете сделать, это провести языком против часовой и по часовой стрелке. Вот так. Мгм. При этом, Мгм. при этом можно делать от 3 до 10 раз. При этом вы расслабляете вашу круговую мышцу. Надувать можно щеки. То есть всегда, когда вы улыбались, да, по мимика вот у вас, вы поджимаете Мгм. уголочки, то есть вы расслабляете всегда. То есть фейсбилдинг это еще про расслабление. То есть там Мгм. целый комплекс. Вот. Еще упражнение очень классно, называется рыбка, я его обожаю просто. Это от нашего носогубного залома, который появляется и в 25, и в 30. Это первое, что замечает девушка. Поэтому что мы делаем? Мы, можете делать со мной, рот в овал. Угу. Указательный средний пальчик придерживает уголки губ. И подворачиваем губки вовнутрь. Конечно, лучше делать это в зеркало, но вы сейчас смотрите на меня, и я вам Мгм. уже Это все делать без показываю. бороды, наверное, да? Вот, Можно и с бородой. Уголки губ мы придерживаем и Мгм. подворачиваем. Как рыбка. Мгм. Рот мы не закрываем. Мгм. У нас работают в этом упражнении все мышцы центра лица. Это упражнение универсальное. Это упражнение на то, чтобы разгладить и кисетные морщинки над верхней губой. Вам, Мгм. конечно, они еще не знакомы, вы Да, молодая. я думаю, что я Но и познакомлюсь с ними. носогубный треугольник подтянется. Делать нужно 30 раз. Хорошо, Скажите, спасибо. пожалуйста, у вас прямо корочки тренера Да, по фейс-фитнесу получается? Да, То я- есть это такой же точно тренер, как и в обычных фитнес-залах? Да, я училась целый год. На него сдавала экзамены, изучала анатомию. То есть мы с девчонками еще углубляемся чуть-чуть в анатомию лица. Я рассказываю, где какая мышца, как она, за что отвечает. И показываю упражнения. И девчонки за мной повторяют. На занятиях нам понадобится зеркало на ножке, стол и чистые руки. Все, Мгм. что может. Больше нам ничего не надо. То Ну есть и да, и упражнения сами достаточно простые, насколько вы могли заметить. Не, сложные? нет. Вот это сейчас Я вас были сейчас, простые. я вас сейчас немножечко разочарую в этом, потому что, думаю, да, увидели в интернете Ага, и сами да. делают. Девчонки, вы можете себе только навредить. Мгм. И мальчишки тоже. Потому что у меня были клиентки, которые занимались по Ютубу. Вы понимаете, это лицо. Мгм. А ручки нам служат для того, чтобы мы давали мышце нагрузку и закрывали те места, где могут образоваться морщины. То есть все нужно делать под четким тренером, под руководством. Мгм. Ну, Я- плюс индивидуальный подход. То есть я так полагаю, что в этом ремесле не обойтись без персонального тренера, потому Да. что личное присутствие его важно. Поэтому я и разработала курс. Я учу, я ставлю руки, а потом вы можете идти в свободное плавание и дома выполнять сами. Я даю вам методички, где полностью описаны все упражнения. Мгм. Через сколько можно добиться видимого результата? Ну, хотя бы каких-то изменений? Сколько нужно заниматься? Буквально уже на 2-ю неделю, Мгм. если вы в рекомендации выполняете мои домашние задания, вы выполняете хотя бы по 5 минут упражнения, которые я вам даю лично. Я вижу, какие у вас, над чем нужно работать, и даю лично каждой рекомендации. И уже буквально на 2-ю неделю девчонки видят результаты. Прекрасно. Из какой профессии вы пришли?
Как это можно? Фейс-фитнес. Фитнес-тренер, вы тоже фейс-фитнес-тренер. У меня юридическое образование и сейчас второе психологическое. То есть это у меня работа-хобби, это одно из направлений. Я люблю этим заниматься, Мгм. я сама молодею с девчонками, и мне это нравится. Прекрасно. Замечательно, что вот люди работают с тем, к чему у них душа горит. Это прекрасно. Это прекрасно, да. Вам желаем мы доброго утра, отличного дня и послушных девчонок, учениц, Да. да, и молодеть с каждым днем. Прямо Благодарю. сейчас, да, мы переходим к следующей рубрике. Давайте продолжим шоу «Разбудильник». Всем доброе утро, меня зовут Никита Ильин. Это рубрика «Плейлист дня», где мы слушаем хорошие песни, чтобы заряжаться позитивным настроением. Сегодня тема интересная. Самые молодые исполнители в российском шоу-бизнесе. Будет содержательно. Поехали. Певец Фогель является простым студентом, но уже успел ворваться во все чарты с несколькими хитами. Хит «Мальчик» у нас на 4-м месте. Место и нашумевший Даня Милохин, которому всего лишь 19 лет. Записал трек с далеко не молодым Николаем Басковым. «Дико тусим» разорвал российские чарты и не обошел стороной плейлист дня. 3-е место. Второе место и девочка-феномен. Обычная школьница Агунда, которая всего лишь 17 лет, записала трек «Небо голубое, спрячь мои покои». И этот трек стал настоящим хитом. Уже в дальнейшем она записала профессиональный клип, но изначально это была песня просто под гитару для своих друзей. Сегодня этот трек хит. Давайте слушать. С вопросом кто там? Снова видно миражи и облака высокого полета. Она кричит звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спрячь мои покои, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спрячь мои покои, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое. Ну и первое место, самый настоящий талант. Ваня Дмитриенко сейчас является настоящей звездой, несмотря на свои скромные 15 лет. Ваня, огромное спасибо за просмотр. Лайк, подписка, комментарий, как всегда. Разбудильник продолжается. Меня зовут Никита Ильин. Всем отличного дня. Продолжая тему музыки, мы хотим рассказать вам еще один интересный факт. 15 февраля 1895 года в Москве по инициативе сестер Гнесиных основана первая в Российской империи музыкальная школа для детей. В этот день на маленьком деревянном домике в Гагаринском переулке появилась вывеска «Музыкальное училище Гнесиных», и произошло зачисление первой ученицы. Я думаю, что никто не будет спорить, что период обучения в школе – это один из самых важных периодов в жизни любого человека. Ведь именно в этот период он учится общаться, находить общий язык не только со сверстниками, но и со взрослым поколением. Действительно, музыка и школа – это одни из многих элементов, на чем строится личность будущего человека. И это подтверждается многими психологическими исследованиями. Еще больше полезных советов от нашего психолога вы можете увидеть в нашем следующем сюжете.
Доброе утро! С вами психолог Екатерина Куклина. Психологи утверждают, что влюбленным важно общаться хотя бы полчаса в день. Именно это улучшает и развивает отношения. Причем, если в начале знакомства все это удается легко, то в дальнейшем отношения меняются, и бывает уже сложно общаться друг с другом. Причем романтика из отношений также постепенно уходит. Исправить ситуацию поможет свидание, поэтому сегодня мы с вами поговорим о том, как устроить идеальное романтическое свидание. Важно отметить, что в понимании мужчин и женщин романтика различается. Ухаживание и красивые поступки привлекают исключительно дам, а для мужчин романтичными кажутся уют и искренность в общении с любимым человеком. При этом есть несколько способов устроить беспроигрышное романтическое свидание, которое понравится всем. Первое. Выберите спокойное уединенное место. Как правило, романтика несовместима с шумом и многолюдностью, поэтому, чтобы провести время наедине с любимым человеком, лучше выбрать комфортную домашнюю обстановку, либо какое-то уютное кафе. Также очень романтичными для свидания являются места вашего знакомства. Второе. Постарайтесь быть естественными и расслабленными, ведь романтика начинается с нашего внутреннего психологического состояния. Поэтому, когда мы чувствуем себя неловко и напряжены, то свидание вряд ли получится удачным. Попробуйте максимально расслабиться, для этого можете просто медленнее дышать, и вы сразу ощутите, как становитесь спокойнее. Третье. Будьте практичны. Свидание сложно представить без вкусных угощений. Даже если вы не голодны, будет приятно полакомиться десертом или попробовать какое-то новое экзотическое блюдо. Также стоит подумать о том, чтобы одеться по погоде и чувствовать себя комфортно во время свидания с любимым человеком. И, наконец, приятные воспоминания усилят романтику. Если у вас двоих накопилось достаточно много приятных моментов, можете вспомнить о них на свидании. Посмотрите старые фотографии, а также вспомните о милых подарках, подаренных друг другу. А если вы знакомы совсем недавно, то никогда не поздно накопить эти приятные впечатления, ведь свидание для этого лучший повод. С вами была психолог Екатерина Куклина. Доброго вам утра! Сейчас мы уходим на небольшой перерыв, но уже очень скоро продолжим шоу «Разбудильник». Не жди тромбоза, избавься от варикоза, к цели на здоровых, крепких ногах иди. В магазине «Уралгидравлик» вы всегда найдете рукава высокого давления, шланги для автомоек, адаптеры, переходники, сальники, манжеты и грузовые стропы. Весь месяц при покупке РВД любого диаметра, пластиковая защита в подарок. «Уралгидравлик», Березняковская, 98. Гипермаркет «Офисмаг». Офисный стул ИЗО за 1399 рублей. Разбудильник продолжается. Доброго утра. Доброе утро. Гена, ты знаешь, где еще нашла свое применение психология? Так, и где же? Казалось бы, в самой неожиданной сфере, это в киберспорте. Там очень многое зависит и от настроя спортсменов, и от их межличностных отношений, и от индивидуального подхода. Ну, киберспорт – это спорт. Мы не перестаем об этом заявлять. И так многие киберспортивные организации берут в свой штат профессиональных психологов, чтобы работать с кибератлетами. Все верно. И что же происходит сейчас в этой сфере развлечений и спорта, расскажет наша следующая рубрика. Всем доброе утро! Мы продолжаем вместе с вами изучать компьютерные игры и киберспорт в рубрике «Хорошо сыграно». Буквально на прошлой неделе Федерация компьютерного спорта России опубликовала ФССП – специальный документ, который рассказывает, как же должны тренировать молодых киберспортсменов в нашей стране. Детали этого федерального стандарта сразу же вызвали удивление и непонимание в сообществе, а также стали поводом для огромного количества критики. Сегодня мы вместе с вами разберем некоторые спорные моменты этого стандарта. Итак, федеральный стандарт спортивной подготовки – это документ, который рассказывает, как же законно открыть спортивную секцию в России и что для этого нужно. Теперь совершенно любое бюджетное учреждение, будь то школа или спортклуб, может создать подразделение, в котором будут учить детей играть в Dota 2, Hearthstone и другие компьютерные игры. Разумеется, соблюдая огромное количество требований.
Обучать должны грамотные специалисты в специально оборудованных для этого помещениях. Даны четкие указания к модели персональных компьютеров для тренировок и количеству занятий часов в неделю, а также к десяткам других интереснейших параметров. Сама мысль, конечно же, правильная. Школьники, которые интересуются киберспортом, будут получать достойные условия для занятия любимым делом. Но реализация, кажется, немного подкачала. И все же документ содержит достаточное количество спорных моментов, которые могут затруднить популяризацию киберспорта на государственном уровне. Хотя стандарт готовили уже очень давно, он явно не учитывает нюансы, которые резко отличают киберспорт от обычных видов спорта. Первое, на что сразу же обратили внимание специалисты, это обязательная физическая подготовка. Ведь теперь предусмотрены даже спортивные нормативы. Теперь, чтобы стать профессионалом, нужно сдавать бег на короткие дистанции, прыжки в длину, приседания и другие спортивные упражнения. Для среднего киберспортсмена, который проводит по 10-12 матчей в Dota 2 каждый день, это должно быть непросто. Ведь киберспорт требует особого подхода. По слухам, у Федерации киберспорта все же была возможность проработать это, но глобальных изменений так и не произошло. Особое же внимание привлек норматив, по которому 16-летние кибератлеты должны пробежать дистанцию в 3 километра за 15 минут. Те, кто регулярно занимается спортом, высказывают сомнения в том, что современный киберспортсмен способен выполнить такой норматив. И у общественности была бы совершенно другая реакция, если бы данный стандарт подкрепили исследованиями, которые бы показывали, да, киберспортсмен, бегущий 3 километра за 15 минут, действительно играет лучше. Но на данный момент не существует ни одной адаптированной под киберспорт научной работы, которая бы это подтверждала. Знаете, не меньше вопросов вызывают и требования к самим секциям. В помещении для обучения должны быть мощные компьютеры и 2 консоли. При этом устройства для популярного сейчас сегмента мобильного гейминга совершенно отсутствуют. Также предполагалось, что для тренировок могут быть арендованы обычные компьютерные клубы. Но Министерство спорта требует, чтобы геймеры также получили тренажерный зал, душевые и раздевалки. Теперь придется создавать площадки для подготовки юных талантов совершенно с нуля, и стоить это будет очень недешево. Другой вариант – это специальное помещение с компьютерами в уже существующих спортивных школах. Но и это потребует тоже больших финансовых вложений. Помимо этого, документ очень требователен к квалификации тренера. По мнению специалистов, условия Федерации компьютерного спорта России могут выполнить всего лишь 10-15 человек по всей стране. Секции также должны будут обеспечить игроков спортивными костюмами для тренировок. В общем, открыть подобный проект будет очень дорого. Но на самом деле при изучении федерального стандарта по киберспорту возникает и много других интересных вопросов. Например, почему требования для игроков условные Dota 2, Hearthstone и FIFA ничем не отличаются? Как должны тренироваться будущие чемпионы, например, по автосимуляторам и мобильным играм? Зачем же установлена планка в 12 лет для первой группы занимающихся? Документ совершенно не учитывает специфику киберспорта и явно не способствует тому, чтобы завтра по всей России открывались сотни секций для будущих победителей The International и других мировых киберспортивных соревнований. Однако множество экспертов считает, что в реальности многие рекомендации не потребуют обязательного исполнения, а эффект от документа все же надо оценивать на дистанции. Возможно, нам не стоит обращать так много внимания на провальный документ. И на деле ситуация будет гораздо радужнее. Ответы на этот и многие другие вопросы мы с вами получим гораздо позже. Играйте вместе с нами, играйте лучше нас, и всем доброе утро! А мы напоминаем вам, что сегодня на календаре 15 февраля, и в этот день произошло невероятное количество событий в истории. Например, в 1902 году открыта первая линия берлинского метро. А 15 февраля 1950 года состоялась премьера мультфильма студии Уолта Диснея по мотивам волшебной сказки Шарля Перро «Золушка». В 2013 году состоялось легендарное падение метеорита в районе Челябинска. Метеорит пронесся над Уралом и упал в районе озера Чебаркуль. Фрагменты метеорита до сих пор находят в окрестностях этого озера, а сами жители Челябинска, после того, как в сеть просочились множественные видеозаписи падения метеорита, считаются самыми суровыми и брутальными жителями нашей страны. Ну, то есть они еще раз подтвердили свое звание. А мы предлагаем вам еще сильнее погрузиться в мир истории этого дня вместе с Алексеем Власовым. Доброе утро! Исторические события того самого дня расскажу для вас я, Алексей Власов. В тот самый день, 15 февраля 1712 года, по указу императора Петра I в Туле был заложен первый в России государственный оружейный завод.
С первых же дней оружейный завод стал производить полный ассортимент стрелкового и холодного оружия для русской армии, которая всегда славилась своим качеством. В начале 20 века на Всемирной выставке в Париже тульское оружие за свое качество было удостоено диплома почета и большой золотой медали. Современный Тульский оружейный завод является одним из признанных мировых центров военных технологий. Здесь производится боевое, охотничье и спортивное оружие, а также противотанковые ракеты, автоматы, бесшумные подводные пистолеты, подствольные гранатометы, охотничьи ружья и карабины. В тот самый день 15 февраля 1045 года в Новгороде начинает строиться Софийский собор, один из самых древних и знаменитых соборов. Новгородский Софийский собор – один из самых выдающихся памятников древнерусского зодчества. Древнейший памятник каменной архитектуры на севере Руси, Новгородская София лишь на несколько лет моложе Софии Киевской. Построенный князем Владимиром Ярославичем, сыном Ярослава Мудрого, Софийский собор уже с 30-х годов XII века стал главным храмом Новгородской Вечевой Республики. За свою многовековую историю Софийский собор неоднократно перестраивался и реставрировался, в результате чего существенно изменился его первоначальный облик. В тот самый день, 15 февраля 1950 года, состоялась премьера мультфильма Уолта Диснея «Золушка». «Золушка» – американский полнометражный мультипликационный фильм-мюзикл в жанре фэнтези, основанный на одноименной сказке Шарля Перро. «Золушка» является 12-м полнометражным мультфильмом студии Дисней. Премьера состоялась в Бостоне, а широкий прокат в США стартовал 4 марта. Волшебная история Золушки, покорившая многие поколения своей восхитительной музыкой и незабываемыми персонажами. Золушка верит, что когда-нибудь сбудутся все ее мечты. Взмах волшебной палочки доброй феи и лохмотья девочки превращаются в прекрасное платье, в котором Золушка отправляется на королевский бал, чтобы встретить принца. Но когда часы пробили полночь, чары рассеялись, и наряд Золушки превратился в старые обноски. Осталась только хрустальная туфелька. На этом экскурс в историю подошел к концу. В эфире был тот самый день, и я, Алексей Власов. От этого дня в истории перейдем непосредственно к дню сегодняшнему. И продолжим рассказывать вам интересные факты. Самый популярный тиктокер в 2022 году – это американка Чарли Д'Амелио. Количество ее подписчиков пору завидовать голливудским актерам и поп-звездам. В свои, казалось бы, 17 лет Чарли уже набрала свыше 135 миллионов подписчиков. Все благодаря милому внешнему виду и отличной пластике движений. Зажигательные танцы – это основной контент на ее аккаунте. И с популярностью Чарли в ТикТок это стало главным источником дохода для всей семьи Д'Амелио. Быть может, даже один из ее роликов попадет в нашу следующую рубрику. Посмотрим. Всем привет, меня зовут Иван, и это подборка лучших тиктоков за прошедшую неделю. А начинает нашу подборку нашествие пингвинов. Заступаю в дневное дежурство, и что-то мне кажется, что готовится какой-то саботаж. И чё собрались-то? Сколько вас? Ё-моё. На самом деле, я бы испугался, прямо полчища пингвинов пришли. Вроде бы и мило, но немного страшно. Я бы посмотрел, кстати говоря, такой фильм про постапокалипсис пингвинячий. И чё собрались-то? Сколько вас? Ё-моё. Раз уж мы заговорили про странное поведение животных, зацените, как ведут себя эти муравьи. Очень похоже на какие-то супер-ралли, где в центре сидят зрители и наблюдают за супергонкой. Но на самом деле все немного грустнее. Ведь муравьи, когда ходят, оставляют за собой ниточку феромона, которая определяется ими как тропинка, по которой они и ходят в дальнейшем. И иногда в природе бывает сбой, когда тропинка зацикливается, и муравьи начинают просто ходить по кругу и не могут из этого круга выйти, пока не умрут.
С немного грустного перейдем на более веселое. Если делать предложение о замужестве, то только так. Who let my boyfriend plan a gender reveal? Не знаю, как вы, но я даже не представляю, кто бы мог сказать этому молодому человеку «нет» от такого перформанса. Это же уточка! Если вы еще не знаете, как успокоить своего орущего кота, вот вам лайфхак. И мне кажется, даже не обязательно уметь петь для этого, достаточно просто что-то извлечь из себя. Кот удивится и явно замолчит на какое-то время. Я бы удивился. А теперь очень смешной видос. Что делать, если ты хочешь отпраздновать Рождество с семьей, но у тебя ковид? Вот такой вот необычный карантин. Вроде бы и дома, а вроде бы и нет. Вот, кстати, опять немного грустно как-то. И смешно. А теперь анти-лайфхак о том, как крепить велосипед, чтобы его не украли. The most popular job in Sweden. You're coming home with me. И по итогу его украли. Гениально! Это была подборка лучших тиктоков за прошедшую неделю. С вами был Иван. Юль, скажи, пожалуйста, ты заметила, как много иностранных сленговых слов мы начали использовать в повседневной жизни? Конечно, без этого никуда. И вот, например, слово «тренд» обычно переводится с английского как «тенденция», но быть в тренде означает идти в ногу со временем, да, оставаться в курсе последних новинок в данной области. Хорошо, а как, например, сказать «я слежу за модой»? I keep up with the fashion. I keep up With the fashion. The fashion. The fashion. Дорогие друзья, учите английский, это поможет вам не только правильно произносить слова, но и комфортно чувствовать себя во время дальних поездок за границу. И прямо сейчас мы с Максимом Кропотовым отправимся в очередное путешествие в мир английского языка. Девушка, здравствуйте! Классный аквапарк. Один вопрос. Где можно переодеться? Она опять не понимает. Где мы можем вот это вот все с себя снять и в плавках вот так вот нормально ходить? Где мы можем переодеться? Так, девушка, я сейчас сниму футболку прямо здесь. Тут дети. Это никому не надо. Где? Where can I change my clothes? Еще разочек. Where can I change my clothes? Clothes. Where can I change my clothes? Where can I change my clothes? Ага. Пойдем. Паренек, иди сюда. Это, come here. Ну чё, мы готовы? Где самая большая горка? Ну, самая большая горка, где? Ну, у тебя нос с горбинкой тоже большой. Где она, большая горка? Чтоб мы... Не понимаешь, да? Где маленькая горка? Хотя бы где-нибудь какая-нибудь горка есть у вас? Поищем сами. Where is the biggest water slide here? Еще раз. Where is the biggest water slide here?
Мальчишка, иди сюда. Where is the biggest water slide here? Извините, пожалуйста, а где у вас медпункт? Просто горка была очень большая. Медпункт. Вот эти медсестры, где у вас красиво? Понимаешь? Вот это вот. Чтоб тебе нашатырем, и ты такой, хо-хо, и снова кататься. Пошли еще раз на большую горку. Where is the first aid post here? Еще раз. Where is the first aid post here? Excuse-moi. Where is the first post here? Aid post here. Where is the first aid post here? Я тут. А как вы живете? Давайте проверим, что мы сегодня запомнили. Ситуация была в аквапарке. Вопрос первый. Где я могу переодеться? Where can I change my clothes? Хорошо. Второй вопрос. Где находится самая большая горка? Where is the biggest water slide here? Только where is. Where is the biggest water slide here? Прекрасно. И третий вопрос. Где находится медпункт? Where is the first aid post here? Прекрасно, Максим. Все, в аквапарк поехали. Ген, а ведь иностранные языки можно начинать изучать с самого раннего возраста. Вот ты с сыном занимаешься? Да, конечно. Я по принципу и подходу моего папы учу его названиям, мебели, предметов, животных. Но плюс ко всему мы ходили на специальное занятие, где разговаривали с ним на английском языке, тем самым погружали в атмосферу носителей языка, и он учился воспринимать иностранную речь. Ну, то есть понятно, что обучение с детьми нужно начинать с самых простых основ, и плюс, конечно, это делать стоит в игровой форме, потому что такая подача информации самая привычная для ребенка. Это самый лучший совет для родителей. Еще больше полезных советов от Оксаны Новиковой для вас, уважаемые родители. Доброе утро! С вами Новикова Оксана. Этим прекрасным зимним днем я вышла на улицу из своего теплого дома для того, чтобы развивать своего и, конечно же, ваших детей. Прогулка на свежем воздухе – лучшее средство для укрепления здоровья, профилактики простудных заболеваний и повышения иммунитета. О пользе зимних прогулок у меня есть целый сюжет, который вы наверняка видели. Поэтому сегодня будем мы говорить о развитии детей. Точнее, о развитии их художественных способностей, фантазии, да много чего другого. Каждый человек пробовал порисовать на нетронутом снегу. Детки с удовольствием нарисуют домик или из палки-палки огуречек сделают человечка. Порисовать можно не только пальцем или палочкой, но и всем телом, что прекрасно разовьет не только мелкую моторику, но и крупную. А вместе с развитием моторики, конечно же, и фантазию. Дорисуйте след ладони до рисунка или протопайте огромный круг, а от него лучи солнца. Пальцем, палочкой, телом порисовали. Продолжаем развивать воображение свое и детей. Рисунок можно выложить и из природного материала. Поговорите о растениях, не забывайте, так как мы развиваем еще и познавательный интерес. Прогулку можно сделать еще интереснее, если подготовиться к ней заранее еще дома. Мы покрасили воду в бутылке краской, а в крышке сделали отверстие и пошли раскрашивать город яркими красками. Рисование разноцветной струей воды увлечет вашего ребенка, ведь это так необычно. Вы можете нарисовать то, что вам захочется, а можно пофантазировать, на что будут похожи непонятные каракули и кляксы. Зимой на улице привлекает не только снег, но и лед и сосульки.
а мы их принесем из дома. Ледяной шарик разовьет познавательный интерес при изготовлении, удивит друзей и надолго увлечет ваших детей на прогулке. Сегодня мы с вами отлично погуляли с нашими детьми и укрепили здоровье, провели время вместе и развили их творческие способности. Из личного опыта могу сказать, что если ты сидишь с ребенком, то твой день изначально распланирован, и ты уже заранее знаешь, что от него ожидать. Ну да, возможно так, но все-таки не всегда, ведь на нас с вами влияют и звезды. Поэтому прямо сейчас нам нужно узнать гороскоп на сегодняшний день. Звездный прогноз на 15 февраля, вторник. Овны. Этот день принесет Овну череду перемен и событий в личной жизни, но часть из того, что произойдет, вы уже предсказывали самому себе. Так получилось, что негативные мысли быстрее воплотились в реальность. Тельцы. 15 февраля для Тельца будет днем особенным. Предстоит решать какие-то безумно сложные задачи, но сам процесс покажется невероятно увлекательным. Одинокие люди могут завязать знакомство. Близнецы. В жизни близнецов будут происходить поистине нелогичные вещи, и изменить это невозможно. Обстоятельства окажутся сильнее. Раки. Не нужно топтаться на месте, если вас постоянно приглашают на новую работу. Раку необходимо с кем-то посоветоваться, чтобы принять решение и больше не возвращаться к этой теме. Львы. Гороскоп рекомендует Льву посвятить день отдыху, чтению или прогулке на свежем воздухе. Вообще, предпринимайте все, кроме тяжелой работы. Девы. Дева будет весь день решать, кто является ее путеводной звездой. Да уж, вам можно позавидовать, дело не в проворот. Откажитесь от самоанализа и не копайтесь в тех, с кем тесно общаетесь. Весы. Если и случаются исключительные дни, то вот один из них. У весов будет получаться любая работа, даже самая сложная и новая. Приятное впечатление получите от встречи с одним интересным человеком. Скорпионы. 15 февраля у Скорпиона будет важный вид, будто он баллотируется в президенты. Но причина для такой пышности в образе есть. Вам предстоит в короткий срок реализовать что-то масштабное. Стрельцы. Стрельцу необходимо отказаться от больших нагрузок, особенно если они могут негативно повлиять на суставы. Обострение некоторых болезней может надолго оставить вас дома или в больнице. Козероги. Козерога ждет высокая награда, если он не проспит ответственный момент в своей жизни. Но слишком-то не расслабляйтесь. Это только начало нелегкого пути к карьерным вершинам. Водолеи. Гороскоп рекомендует Водолею заранее продумать маршрут, если в планах дальняя командировка. Меньше прислушивайтесь к мнению окружающих. Вы сами для себя авторитет. Рыбы. В голове у рыб будет много разных мыслей, поэтому сконцентрироваться на одной из них не удастся. Скорее всего, вы будете постоянно метаться из стороны в сторону. Это был звездный прогноз на 15 февраля, вторник. Всем хорошего дня! Вторник – это все-таки начало рабочей недели, но это совсем не повод оставаться по вечерам дома. О том, чем можно заняться сегодняшним вечером, а также распланировать всю неделю заранее, поможет наша следующая рубрика. Всем доброе утро, это афиша на 15 февраля. Музей-заповедник «Соль-завод» в Соликамске – единственный в мире музей на базе деревянного промышленного предприятия 19 века по производству соли выварочным способом. Во время экскурсии можно проследить технологическую цепочку выварки соли, а еще узнать, откуда пошла известная поговорка «пермяк соленые уши». Посетить памятник деревянной промышленной архитектуры 19 века можно с 10 до 18 часов. Еще один вариант отлично с пользой провести день – отправиться на выставку. Первые будуарные куклы появились во Франции в конце 19 века, но наибольшую популярность они приобрели в 20 веке. Библиотека номер 2 в Соликамске приглашает на выставку кукол ручной работы. Их творцы – соликамские мастерицы из организации Всероссийского общества инвалидов. Всем, кто сегодня решит научиться делать кукол, открыт широкий путь к совершенствованию мастерства. Выставка будет дополнена книгами о куклах ручной работы. Это была афиша на 15 февраля. Всем доброе утро!
Вот вместе с вами мы и встретили утро вторника, 15 февраля. Заряжать положительным настроением было поручено нам, обворожительной Юле Руж и Евгению Никулину. Не переключайтесь, дальше много всего интересного. А также присоединяйтесь к нашим социальным сетям. Это Facebook, группа ВКонтакте, Инстаграм и ТикТок. Бодрого дня, отличного настроения на всю неделю. Пока-пока. Удачи!